Всем привет, мои дорогие друзья, и сегодня я вам готов рассказать, как же убрать посторонние шумы в Final Cut Pro версии 10.1.2. Итак, давайте же начнем вот так. Ну вот у меня тут некоторые видео без посторонних шумов, с шумами, я их убираю постоянно. Сейчас вот, например, вот это старое наше видео, да? Потому что мой тот Сейчас уже слушайте, сейчас там будут посторонние шумы. чехол старый уже начал отклеиваться чуть, но это чехол. Ну они есть, да? Ну, сейчас я попробую их убрать. Итак, заходим сюда, где у нас палочка вот волшебная такая, да? Потом в Show Audio Enchantments. Так, исправно посчитал. Так, это мы ничего не трогаем. Так, вот сюда галочку нажимаем. Так, дальше. Тут у нас 50, да, но если мы сделаем вот в обратную сторону, то шумы будут, ох, пипец какие. А если мы убавим, то уже они будут практически незаметные. Ну, на 100 не надо, лучше на 90 где-нибудь. На 90, вот, все, да. Теперь смотрим результат наш. Так, потише. Почему я купил новый чехол iPad Smart Case? Потому что... Ну, видите, их нет. А в том видео у меня были, я раньше не знал, как убирать. Вот, в принципе, я вам... Для тех, кто не знал, вот вам такой секрет рассказал. Теперь тут. Друзья, я сегодня вам расскажу опыт использования. О, прям заметно. Сейчас, прям, ну, я вам показываю, поэтому... Сейчас. Apple iPad 4. Вот, их даже незаметно. Ну, убавим это такое. Итак, давайте же начнем. И все. Ну, в принципе, вот я вам расскажу, как убирать шумы. Теперь это вы будете так делать. Ладно. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии, вступайте в мою группу ВКонтакте. Ссылка в описании к этому видео.